Котенок Лучик занял любимое место Левки, а Левка спрятался в шифоньер. И вот сейчас Лучик решил занять место Левки. Левка, добрая душа, освободил ему и это место. А теперь вот так его немножко за хвостик, за хвостик. «Ах, ты ж такой малыш, и тут место мое занял!» Левка очень добрый, очень. Это добрая душа, которая позволяет этому малышу кушать вкуснее, место занимать получше. Левушка долго не думает, он просто облюбовывает то ли здесь полежать на своем любимом местечке, то ли вверх залезть. Долго, конечно, он сильно не думает и решается залезть повыше. А малыш, довольный и счастливый, место отвоевал. Левка подальше. И там сидели они и наблюдали друг за другом, переглядывались. Вот так мои шустряки находят себе хорошие местечки, довольные и счастливые. У каждого свое пространство –